Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма Власний погляд. І сьогодні ми говоримо про мовлення на Донбасі на сході нашої держави. Гість програми член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України Олександр Іллішенко. Пане Олександре, доброго дня. Доброго дня. Пане Олександре, на Донбасі поновлюється мовлення українських телеканалів, в тому числі через інтернет. Це напередодні прозвучало від керівника нацради пана Артеменка. Власне, наскільки швидко цей процес триватиме? Ну, э, он зависит от многих причин. Во-первых, насколько быстро будут продвигаться наши войска, потому что интернет – это, скажем так, маленькая толика, то, что сейчас доступно в этой зоне. И мы же знаем, что не все пользуются интернетом, даже на освобожденных территориях. А самое главное – это все-таки вещание наших эфирных э, компаний – и на сегодняшний день мы это делаем из освобожденных территорий, мы вещаем на оккупированной территории, из прилегающих городов, таких как Волноваха, Краматорск, делаем на направленное вещание и таким образом сейчас покрываем Донецк. С Луганском чуть-чуть сложнее. Сейчас идет вещание на Луганск из счастья. Ну там рельєф посложні, поэтому тяжело покрити пока что всю окупіровану територію. Наскільки на сьогодні, на вашу думку, є відповідальні кабельні оператори? І в цьому контексті ми знаємо, що є наказ Міністерства внутрішніх справ України координація діяльності спільно з Нацрадою вимикати і кримінально мають відповідати недобрасовічні кабельні оператори. ну да, но тут бы я разбил бы этот вопрос на две части, то есть это кабельные операторы, которые сейчас работают в зоне АТО, и кабельные операторы, которые вышли из зоны АТО и сейчас работают на освобожденных территориях. Вот этот указ, который вышел, он скорее всего касается операторов, которые сейчас работают на освобожденных территориях. Почему? Потому что были такие случаи, когда операторы работали на оккупированных территориях, потом, когда они освобождались, то они продолжали по-прежнему вещать запрещенные российские каналы. И не всегда давление со стороны Надсовета, а какое у нас давление? Это позвонить, разъяснить, сделать мониторинг, объявить предупреждение. То есть эти все вопросы, они действенный, но, скажем так, в мирное время это занимает большой промежуток времени. А благодаря нашим органам мы теперь имеем право в течение суток решить этот вопрос, это отключить кабельного оператора, если как бы человек не внимает нормальным словам. Вот. И что самое главное практически уже таких операторов на освобожденных территориях у нас не осталось, которые бы там не понимали ситуацию и вещали бы запрещенные российские каналы. Этот указ больше всего касается вещания в общественных местах. Это имеется в виду дома отдыха, отели, всевозможные там пляжи, рестораны. То есть что происходит? Есть, допустим, дом отдыха, владелец дома отдыха взял, поставил себе спутниковую тарелку на крышу и раздает сигнал у себя по номерам. И получается, что он не попадает под юрисдикцию надсовета. Он как бы сам по себе, мы не можем к нему предъявить санкции. А теперь, пользуясь вот этим указом, спокойно вместе с работниками внутренних дел Опять таки, в течение суток ми можемо э, обрубить вещання в этом э, учреждении. Як на практиці виглядатиме цей процес? Дімчини інспектор побачив, чи хтось поскаржився, продав інформацію в То мы, э, вот на Тобто Ми були на минулій неділі у нас було виїзне засідання в місті Одеса, где э, сезон і много домов отдыха отелей. встречались там с общественными организациями, которые настаивают и которые проявили большой интерес к этому новшеству, и они готовы сами обходить все эти учреждения, обнаруживать вот такие незаконные вещания. Плюс есть представители надсовета по телевидению радиовещания на местах, плюс участковые. То есть вот это целый комплекс, который, я думаю, в ближайшее время даст результаты. Повертаючись до кабельних операторів, як ви думаєте, тут спрацьовує така проросійська позиція, чи люди діють під дулами автоматів? от Ви напередодні про це говорили. Знаєте, ситуація дуже э, різна. Тобто, э, Кабельних операторів зараз э, на окупованій території ну, порядка, є в Донецьких порядка 50 і в Луганській порядка 40, тобто десь -то около 100%. То есть, и у всех Своя история. То есть кто-то реально э, в, в этой ситуации не захотел вещать вообще, вообще и под каким-то предлогом э, отключил, там поломал оборудование свое, уехал, закрыл, отрубил электропитание. То есть способов много. Это где-то процентов 10 таких кабельных операторов, которые отказались вещать вообще. Есть кто-то, кто реально на кого было захват помещений, и мы эти факты имеем. Но есть и такие, которые, ну, реально сами вещали, а потом, когда мы им звонили, разговаривали, то получалось на следующий день к ним приходили террористы, угрожали ну, буквально под камеру и Сейчас трудно сказать, ці терористи приходили самі или хтось приглашав. Ну, э, ми сподіваємося, що все это очень скоро закінчиться і тоді ми спокійно вже в робочій обстановці з фактами на руках будемо розбиратися з кожним оператором в відділеннях. Знову ж таки, офіційна інформація від э, Нацради з питань телебачення і радіомовлення, що э, три телевежі в зоні проведення да. антитерористичної операції контролюються сьогодні терористами, бойовиками. Є вихід, є варіант, який ви запропонували це підсилювати сигнал з інших телевеж, да. так? Наскільки покриває цю територію, яка не контрольована українськими військами? Ну, як я вже говорив раніше, то есть... По Донецкой области ситуация более-менее обстоит получше, потому что есть возможность, во-первых, там плотность побольше, и, соответственно, есть возможность установить передатчики не только на вышках, но и на каких-то крупных индустриальных сооружениях, на каких-то возвышенностях реальных и так далее. То есть, многие вещи сейчас находятся, скажем так, в разработке, и я даже не буду их оглашать, потому что есть реальная угроза о том, что как только боевики узнают террористы, где собираются выставить там какой-то передатчик, обязательно организовываются нападения, обязательно организуется диверсия. То есть вот по Донецку, по пока что счастье пока что счастье но э, техники работают для того чтобы сделать этот сигнал э, сугубо направленным э, что увеличится увеличит мощность увеличит покрытие и объективнее проблема постоянные перебои с электрикой да это есть почему потому что в луганске во первых уже мы знаем э, Сколько времени нет электричества, и соответственно, даже если мы накроем сигналом, то, вы же понимаете, телевизор без электричества не заработает в домах. Поэтому есть такие, ну, то, что прозвучало, войска помогают разбрасывать листовки, газеты и так далее, пытаемся достучаться до каждого. Украина была не готова до информационной войны с Россией, про это все сейчас скажут. І політики, і члени Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Як ви думаєте, от в загальному є картина? Наскільки російська пропаганда вона стала таким інструментом промивання мізків для донечан, луганчан, для тих людей, які проживають на Донбасі на сході нашої держави? Ну так, да, ми розговорювали на цей час. Я скажу, що здесь скоріше всім зрозуміло, чому ми були не готові. Тому що уровень... Открытие, открытости журналистики в России и в Украине он разнится в разы. И то, что российская машина информационная, она изначально заточена под пропаганду, И ей ничего не стоило там в двухдневный срок перестроиться. То есть наша, мы долгие годы бились для того, чтобы наша информационная политика была независимой, открытой взвешенные, давались разные точки зрения. Вот. А тут произошла вот такая ситуация, когда, вы же понимаете, когда начинается война, то заканчивается информация, начинается пропаганда. И у нас, конечно, этот период перехода от информации к пропаганде занял значительно больше времени. И сейчас даже я не могу сказать, что У нас йде чиста пропаганда. Все одно журналісти намагаються об'ясняти всі точки зріння і так далі. Не будемо говорити про санкції, тому що розділ відносно діяльності ЗМІ, в тому числі і закордонних на території України, був вилучений із кінцевого варіанту, із закону, але, власне, закон про телебачення та радіомовлення, закон, який регламентує діяльність друкованих засобів масової інформації. На сегодня у нас рады есть инструменты притянутые до ответственности конкретных осіб, конкретных персоналів, в том числе и российских журналистов, которые спотворяют информацию, продают необъективную информацию. Ну, на жаль э, то, что мы видели, все на что, на, на что мы сегодня э, готовы, это, э, допустим, наиболее одиозным э, работникам СМИ журналистам и так далее это запретить въезд в Украину. И такие списки уже со стороны Нацрады были поданы вот, в, в, в МС, в, в МВД, в СБУ. Но закон на сегодняшний день нам конкретно по, по каждому человеку воздействовать не позволяет. Пане Олександре, зрозуміло, що зараз найбільш проблемне місце на мапі України це зона антитерористична операції. Але, власне, якщо Крим це Україна, то треба і так само мовити для українців, які проживають в Криму. Є бачення в нас ради, як це зробити. Ну, е -е, Реально, що на сьогоднішній день відбувається в Криму? Да, так, Передатчики, скажем так, которые вещали в Крыму украинские каналы, сейчас они вещают э -э, российские каналы. Те кабельные операторы, которые вещали, опять-таки, украинские каналы, вернее, э, ретранслировали, сейчас уже э -э, доносят до телезрителя российские каналы. Но э -э, Крым ⁇ это, вы знаете, рельеф Крыма очень э, горная местность, э, побережье э, Темпачи, и поэтому в Крыму очень развиты э, спутников, очень развит спутниковый прием, вот, а на спутнике как бы все каналы равны, все каналы украинские над Крымом находятся в открытом доступе, и поэтому э, сейчас очень многие жители Крыма ориентированы именно на спутник. И мы пытаемся вот в этом направлении и действовать. И сейчас связь поддерживаем, получаем очень много отзывов с Крыма, что мало того, что дома смотрят, даже в общественных местах включены украинские каналы. И, скажем так, это не есть одиночные факты. От на завершення нашої розмови я пам'ятаю, процес призначення членів нацради був складний, в тому числі через профільний парламентський комітет, через сесійну залу. Багато політиків говорили, що медіахолдинги лобіюють своїх представників до національної ради. От ви вже попрацювали декілька місяців в нацраді. Наскільки патріотичною є на сьогодні Національна Рада з питань телебачення та радіомовлення? Ну, я скажу, що мабуть, такого. Патриотически настроенного состава э, в надсовете не было никогда. Потому что э, и первые шаги, которые мы делали, и э, главные задачи, которые были поставлены сначала президентом, а потом уже и э, руководством э, надсовета перед э, членами надсовета, перед аппаратом надсовета, это в первую очередь мы решаем вопросы. Государственного уровня стоят они на первом месте, Втором, а уже потом идут вопросы индустрии, потом уже идут вопросы э, развития там и так далее, но все, все равно на первом месте стоит вопрос именно государственный. И я еще не припомню ни одного нашего решения, которое бы было принято в разрез с этим ключом. Зрозуміло. дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був Олександр Іляшенко, член національної ради з питань телебачення і радіомовлення України. Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.